Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Касым-Жомарт Токаев пригласил президента Туркменистана посетить Казахстан. Туркменистан передал юбилейные сборники произведений Махтумкули в крупнейшие библиотеки России. В Ашхабаде прошла церемония закрытия второго театрального фестиваля «Тюрксой» и другие новости. Президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев направил главе Туркменистана Сердару Бердымухамедову письмо, в котором выразил искреннюю признательность президенту Туркменистана за радушный прием и исключительное гостеприимство, оказанное казахской делегацией во время официального визита в Туркменистан 10-11 октября. Президент Казахстана также подтвердил свое приглашение президенту Туркменистана посетить Казахстан с официальным визитом в любое удобное время. Посольство Туркменистана в России передало юбилейные экземпляры сборника избранных произведений выдающегося поэта и мыслителя Востока Махтумкули Фраги в библиотечные фонды ведущих российских научных и образовательных учреждений. Сборники на туркменском, русском и английском языках пополнили фонды Российской академии наук, Московского государственного университета, Российского университета дружбы народов, Московского государственного института международных отношений МИД РФ и других крупных библиотек. В Ашхабаде состоялась торжественная церемония закрытия второго театрального фестиваля стран-членов Международной организации тюркской культуры. Участникам фестиваля были вручены дипломы, призы и памятные подарки. Одним из событий фестиваля стала биеннале «Тюрксой», посвященная историческим памятникам Анау. В ее рамках в Музее изобразительных искусств Туркменистана была развернута выставка работ художников из 6 стран – Турции, Казахстана, Узбекистана, Киргизстана, Азербайджана и Туркменистана. Предварительно все художники побывали в культурно-парковом комплексе Махтумкули и на исторических памятниках города Анау. В течение 3 дней по фотографиям и зарисовкам, сделанным в этих местах, в выставочном центре изобразительных искусств Ашхабада художники работали над своими картинами. В ходе раскопок на городище Гунур-ДП российские и туркменские археологи обнаружили печать с изображением месяца и характерным расположением 3 звезд. Предположительно, рисунок на печати является древнейшим изображением астрономического объекта, найденным на территории Туркменистана. Городище Гунур-ДП остается объектом исследований уже более 50 лет, как памятник эпохи бронзы. Страна Маргуш или Маргиана – так известна эта территория по античным письменным источникам. Среди важных находок экспедиции в этом году имеется установленное производство гипса и череп животного, похожий на лошадиный. До этого на Гунур-ДП было найдено 8 останков именно лошади, но лишь 1 череп лошади. Австрийская фармацевтическая компания Dipromed активно развивает партнерские отношения с Туркменистаном. Недавний визит главы компании Кристиана Эдера в Ашхабад и город Аркадак ознаменовал важный этап в укреплении двусторонних отношений в сфере медицины и фармацевтики. Во время своего 5-го визита в Туркменистан Кристиан Эдер провел ряд встреч с высокопоставленными представителями правительства страны. Основной темой переговоров стали перспективы расширения сотрудничества в области производства медицинского оборудования и фармацевтической продукции. Это мой 5-й визит в Туркменистан, и каждый раз я впечатлен прогрессом, который наблюдаю в стране, отметил Эдер в эксклюзивном интервью Туркменпортал. Компания «Петронас» стала золотым партнером 29-й международной конференции и выставки «Нефтегаз Туркменистана 2024», которая пройдет с 23 по 25 октября в Ашхабаде. Мероприятие организовано государственными концернами «Туркменгаз» и «Туркменнефть», Торгово-промышленной палатой Туркменистана и государственной корпорацией «Туркменгеология». Конференция соберет более 830 делегатов из 51 страны мира, предоставляя платформу для обсуждения ключевых вопросов и перспектив развития нефтегазовой отрасли. Администрация аэропорта Данидзин в южной части Новой Зеландии ввела необычные ограничения для провожающих. Теперь на прощальное объятие в зоне высадки пассажиров отводится не более 3 минут. Для тех, кому требуется больше времени на прощание, руководство аэропорта предусмотрело альтернативное решение. Как пояснил директор аэропорта Дэниел Де Бона, на парковке имеется 1200 мест, где можно бесплатно находиться до четверти часа. Достаточно времени для более длительного прощания. По словам Де Бона, решение основано на научных данных. Исследования показывают, что для выработки окситоцина, гормона эмоциональной привязанности, достаточно 20-секундных объятий. Нововведение призвано оптимизировать пассажиропоток, позволяя большему числу людей попрощаться с близкими без создания заторов. В штаб-квартире Международного военно-спортивного совета в Брюсселе состоялась встреча послов стран Центральной Азии с генеральным секретарем организации, капитаном военно-морского флота Роберто Рекья.
В ходе встречи обсуждались вопросы деятельности Совета, его инициативы и участия стран Центральной Азии в международных спортивных мероприятиях. Посол Туркменистана в Бельгии подчеркнул, что спорт является важным приоритетом для страны как во внутренней, так и во внешней политике. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.